Дети, мне Женя подходил, говорил: а вы не видели моего папу по телевизору? Я говорю: не видела. А я Видели, да? Видели, да? А когда? А я просто смотрела. Валерий. Потому что это для детей вы же тоже вместе росли, растет, растете. И будете еще в футбол вместе играть, да? Да, да. Пока? да? Пока не надо, да. А чем вы рыли окопы? Может, вы какие-то свои вопросы? А да, вам интересно, да, чем рыли окопы? палками, да? Балками. А может и лопатой? Может и лопатой. Экскаватором. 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 Да. А, а, а ну, что значит отжатый трактор? Попросил. А, без а. Как правило, а. после этого а. он день становится. И работа Потому что ночью, как правило, он загорает. А мне знает, Вы знаете, они вот, Николаевка это уже ближе к Донецку что они просили вообще, чтобы мы туда не уезжали. Мы с ним заезжали, там, за водой, такой магазин. Не оставайтесь, видите где-то. Ну, это знаете, уже вот сентябрь где-то вот там. Не все, конечно, но...

какие знаки отличия у нас? вот ленточки были. Были желтые изолеты на рукавах, а не на краске. 72 бригада так себе Техника была сделана и полосками, и тем Украинская? Да. А русские? Русские закрашены номера, Перед точками, либо вообще без знаков отличия. И у них не, не ёкнуло сердце никогда, не знаете. Ну, ну ведь славяне, братья, да, у меня до сих пор не укладывается в голове, в сердце вообще. как что? Много что? Ну, Ну, добрая половина. Вы знаете, у нас прибыла девочка в пятницу. Из города, Из -за города. Да. Дочка зауча, э, в школе учился ребенок там, и мама заучем работала. До тех пор, пока э, терпение, ну там же, там же те э, руководят и чеченцы, и казаки эти же э, Так она говорит, что до тех пор, пока терпение было, они работали. Но когда пришли в школу с автоматами руководить учебно-воспитательным процессом, и стояли на уроках с автоматом, просто ходили по школе. Она забрала ребенка, бросила работу. И на данный момент она приехала сюда, в Чернигово. И ребенок у нас в 9 классе, сейчас у Натальи Николаевны. Ну, то, что мама рассказывала, как у них действовали на учителей, на администрацию школы, это просто, вы знаете, не доведи Господь, просто до этого дожиться, ну, это нереально. На данный момент такая ситуация. условия какие были там да. какие как... там были действительно а, как а, кормили. Кормили. некоторые Вали, говорят как что кормления не, не, нету там что только за счет волонтеров что э, руководство ничего не дает. не почему пайки выдавали мешками. давали да сидим кресло там такой бали бали под открытым небом бали мешках. а сейчас лето было, Не созванивайтесь. Ну, созванивайтесь, ну, да, Те, кто, те, кто кашуют, те так же и так спали, так и спят. Те, кто, кто спят. стоят позиционно, те уже блин себе роют, утепляют, должны и спать. А говорили же, вот это самое, один, что машины теплые закупили, 18 человек туда вмещается для того, чтобы действительно <coughs> условия для э Отдыха было ночью и так далее, и когда вот он, ну, Господи, вообще. Если ну, то, это больше, ничего туда больше не было. Так, таким пеловым толов, частям. В общем, не нравилось, что люди всем дороге Какие прогнозы на будущее? Ничего не слышно. ничего не говорят? Когда этот кошмар в стране закончится? Ну, пока он будет. Ой. До весны, наверное, в общем, ему они в земле А у вас сборы были вот за один день, да? Дигойка папа тоже. Был почти там, да, Игорь? Да. Там. Сегодня, да, сбор. Пока на видео все. я приехал в Мелитополь, на следующий день сформировали роту, получил тему уехал в Розен. Это самый край Запорожской области. Да, вы, вы, выступ такой. Запорожская область. Вот, вот, вот выступ самый. Мы из Мелитополя переехали.

За боль, стою за майбутнє за правду за долю, Бо тут народилась, бо я тут живу, бо я поважаю державу свою. Опалили листя, поламали діти, полетіли з вітром, коли квіти, відквіти, два вітри холодні, шарпнуть калини. Далекий сидіті, жалоб на криво додому летіть, вона в океан, ліси і моря. Здивляться крізь помани, чия земля, чиїться долини, чиї це луги, чи калину подають вітри. Бізна батьківщини, моя це земля і мова моя. Аж мабуть, коли там. Зимочка, здоровья тебе крепкого Ты защитник был нашим. Есть и будешь. Мы за тебя горой будем стоять, не то, что и... Всем, чем можем, тем мы поможем. Но, к сожалению, Греничка, на работу пора. Выздоравливай. И, честное слово, от себя хочу добавить, никогда в жизни туда больше не возвращайся. Никогда. Мама, ну просто не мист. надо. Лучше, лучше через госпиталь уже как-нибудь. Лучше поможем и даже деньги откупить, заплатить все эти. Помогу. Ну, только не, м -м -м. дай бог, не Женя, дай бог, что не возвращайся. Больше ну, так наши родные, я вот буквально на днях одногруппника отправила последний путь. Один из милиционеров, три милиционера погибла, а же Чернигский. Саша найден, это мой одногруппник был. Ну, так жалко просто, я не знаю, терять тех людей, которые, которые вот с тобой рядом. Никогда в жизни не возвращайся, прошу тебя. Мы все, все, для этого сделаем. А там крепись, здоровья тебе крепкого. И всего тебе наилучшего. Действительно, с тобой хорошим фактом. Жень, Владимир, дадите большим. Наши привет. Людочка Ивановна. Ну и семья Лычак, и мы все вместе вот, хотим вам подарить вот такую икону. Треучница, троеручница. Пускай это защитница. Оборих. Ведь все во злобу, чтобы нам отдавала сын, здоровье и голову Тут Пускай молитва будет, Поэтому примите всех наших сердец, людей, здоровья. Папа по шану. как их она уберегает вас, вашу родину. Игорек с ним с плит, спил с твоей сестричкой, да. И передадите ребятам, которые. Ладно, да, наверное, встречаетесь еще после воды. Да? что Женька я знаю, он говорит всегда, да, с удовольствием, что все ребята носят там, да, вот спорь. Игорек, иди подержи за детьми. Вот ты делал, да. да не умеешь, <соцентричный> Не умеешь. Я умею Я умею это. Нужно я вам да. а а а и... и... Игорь, давай папа твой окажет. Как побратимся, собратим. можно? Это тоже военнослужащий. В'ячеслав Владимирович, що було у нас до депланіці ярмарки в школі. Якраз у кожній історії були продажі дуже такі гарні. І купували все, що могли, приносили все, що могли. При зібрали саме більше трьох тисяч наша школа 3800 гривень, да? Там більше. Да? Закупили печиво, закупили цукерки. Ну, В'ячеслав Володимирович, він волонтер. самоборонець, да, друг родини, друг нашої школи. Я колись навчала його також Дашуню, і зараз ми підтримуємо також зв'язки ті з ній допомагають. У нас діти в садик ходили вместе, в 36-й. Мы помогли, да, больше двух тысяч, да, вот этот парень, который лежит сейчас в нашем госпитале. А как сейчас обстоят дела у него? Юля, Наташа ходила, да? Mm -hmm. Там же операцию на ноге, то есть, чтобы не ее не ампутировали, то есть, собирали как раз вот эти вот денежки. И вот чтобы мы наши денежки, то, в школе еще в декабре месяце, опять же, будет ярмарок этот, тоже. Так что будем готовить опять вот такие вот, цілякі брошечки, коробки, виріжки, тортики, в'язані можливо речі, шапки, да? Дмитро Володимирович, може щось ви э, передасте через діток та батьків, можливо там да? бабусі, мами, в'яжуть, шнють, шапки, да? перчатки, рукавиці треба для того відкрити? Я, мабуть, не сподобаюся, що мої повністю подорвали, мої пацієнти, пацієнтів, бригади вже немає. Я все увидели. Просто большинство госпиталях, конечно, каждый... каждый седьмой. Но вы общаетесь с ними? Я с вами общаюсь. Она у меня такая. Я чистая поверхность в небе. Так, небо чистое или земля? Солнце было в тот день. А земля вся в Гарри, да? Земля вся сожженная. Асмальда да? нету. Везде пал прошел. Посадки все сожженные. Хорошо.